Приветствую вас, друзья мои, зовут меня Степан. Приехал опять вам печку показать, новую, интересную, красивую, необычную. Не встречалась до этого она в обзорах. Ну и похожие печки тоже не совсем встречались, поэтому в общем и целом новинка. Начну, как обычно, с дымохода. На этом объекте не устанавливали мы сами дымоход. Производил такой удаленный шеф-монтаж, потому что подрядили сделать это строители, не стали мы мешать, вникать. Дымоход установили, есть некоторые нюансы, о них не буду говорить в кадре, но кому интересно, пишите в личные сообщения, я так более-менее расскажу, ну а заказчик в курсе, какие исправления нужно внести. Обратите внимание, что на этой крыше сразу два выведено дымохода. Один дымоход под нашу печь и другой дымоход под грубку. Ее сохранили со старого дома. Это старый деревенский дом, просто он такой проходит стадию реставрации. Очень такая частая история, если вдруг кто-то из вас столкнулся с этим, когда покупаете послевоенный старый дом, две печки кирпичные, и на чердаке они сведены в один единственный канал. Моя рекомендация: разбирать старые кирпичные дымоходы, они пропитаны уже сажей, они дают специфический запах в доме. И разбирайте, если какой-то старый кирпич остается, вам кажется он целый, сохраните куда-нибудь на барбекю. Вот. Ну а дымоходы выкладывайте новые. Это не обязательно будет сэндвич-труба, это может быть и кирпич, и керамика, и пемза вулканическая. Но в один канал две старые кирпичные печи не нужно так делать. Времена этих печей, скорее всего, уже прошли. Ну, пойдемте в дом, посмотрим на ту печку, о которой сегодня пойдет речь. Правда, она невероятно красивая. Чем интересна, чем примечательна печка Gaia и чем вообще примечателен такой производитель, как Nordica? Да, в первую очередь это тем, что это редкие печки, которые имеют чугунную сердцевину, чугунную топочную камеру и снаружи имеют керамическую облицовку. Не все печки Nordica имеют керамическую облицовку, но именно керамика – это такая визитная карточка производителя. Значит, сам корпус у печи, он не чугунный, сам корпус внутри он стальной. Но эту сталь вы никогда не увидите, только если не разберете печку целиком. А вот вкладыши внутри, там где горит огонь, они состоят из таких чугунных пластин, которые вставляются в пазы относительно одна другой и образуют вот такую полноценную чугунную топку. Печка Gaia, конкретно вот эта модель, она поставляется в двух вариантах по цветам и в двух же вариантах по высоте. Значит, что касается цветов, есть такая керамика цвета бежевого. И изначально люди думали, что здесь в этом доме будет именно бежевый цвет, он такой нейтральный, и он вроде как подходил к интерьеру. Но в последний момент приняли решение, что здесь все-таки будет установлена печка такая яркая, захотелось заказчикам сделать некоторый акцент. Ну вот и сделали его с помощью печки. Я иногда говорю своим клиентам, что цвет, но он не красный, он не бордовый, а скорее такой цвет спелой вишни. И может быть какой-то крупный ракурс потом покажу, как это выглядит. Помимо выбора цветов, вам еще доступен вариант выбрать печку либо с духовкой, либо без духовки. Вот здесь такая подвышенная версия, она где-то порядка 1,5 метра по высоте, немножко меньше. Ну вот, относительно моего роста, видите, печка совсем не маленькая. Ну и если вы выбираете печку без духовки, то она закончится где-то вот на этой высоте, ну примерно мне по пояс. Здесь прямо на полу еще сделан такой небольшой подиум, на нем уложена плитка. Чем хороши печи в керамике, помимо того, что это красиво, для многих это правда красиво, для меня в том числе, эти печки я еще предлагаю как вариант такой относительно безопасный, потому что если дети, животные, и это какая-то проходная зона, видите, здесь двери, здесь проход на кухню, там в соседнюю комнату, то печка чугунная, есть некоторая вероятность, что вы ее совершенно случайно заденете. Здесь горячая, именно горячая часть, это вот эта часть и может быть немножко вот эта дверь.
сама керамика, она не прогревается до такой большой температуры. Я сейчас, давайте вам покажу. Печка работает где-то уже порядка 1,5 часов. Попрошу оператора подойти, показать, что в духовке уже 330 градусов. Это очень много, там правда жар стоит сильный. Дверца, сама дверца нагрелась до 260 градусов. А керамика сбоку, прямо вот обратите внимание, там где стоит, вот там где топочная камера, керамика всего 30 градусов. И это правда. Можно ее потрогать совершенно свободно. А вот верхняя пластина керамическая нагрелась основательно. Она уже 150 градусов. И она потом еще какое-то время будет отдавать тепло. Но печка, ее не надо рассматривать как теплонакопительную. У Нордики есть отдельная серия печей в камне. Это печка конвекционная. Снизу вот через эту щель и сзади есть еще щели, куда приходит холодный воздух из помещения. Он нагревается вдоль всей печи. И вот эти отверстия на верхней крышке тоже, давай покажем. Вот через эти отверстия шарашит очень горячий воздух. Еще такая интересная особенность у этой печи, у нее 120 всего диаметр дымохода. Если, например, у вас в доме есть старый кирпичный канал или просто вентиляционный канал, который вы думали задействовать под дымоход, то этот канал обычно имеет сечение 140 на 140. И кто следит за видео, знает, что в основном диаметр у печей каминов это 150, это, наверное, 90%. Но если вы хотите использовать этот канал, то вам придется выбрать печку 120 или 130 диаметра. Ну, вот как один из вариантов, печка имеет 120 диаметр. С регулировками у печи Гая не сразу из коробки можно разобраться. Дело в том, что печка выпускается уже много лет, больше 10, я полагаю, что может даже лет 15-20. И в то время, когда разрабатывались печки, не было необходимости сводить все регулировки в одну ручку. И поэтому ручек регулировки просто какое-то невероятное количество. Когда вы только разжигаете дрова, актуально это практически для всех печей Нордика, надо дать очень большой поток воздуха снизу под дрова. Давай покажем, что когда мы дергаем вот эту ручку, колосничок, он имеет такую форму круглую, блина, и мелкий пепел, если он вдруг мешает горению, он падает в зольный ящик. Значит, как только вы разжигаете, вы открываете все сразу подачи воздуха. Одна находится вот здесь вот снизу под дверью, одна находится сверху. Шибер, если вы его вдруг установили, он тоже должен быть в открытом положении. И вот эту нижнюю часть у вас есть, в общем, два варианта. Либо колесико вот это открыть, поддув, либо, если чувствуете, что воздуха не хватает или сыроватые дрова, то можете прям вот приоткрыть вот здесь немножко дверцу. Смотрите, что происходит, когда вы открываете дверцу. Я думаю, что это будет хорошо на видео заметно. Видите, такой эффект горна. Главное, не забывайте закрывать, потому что если печка уже разгорелась и вы забыли закрыть, то очень большая нагрузка идет на колосниковую решетку. И в таком режиме ее придется поменять. Ну, сейчас я приоткрою для того, чтобы показать вам, что у печи есть довольно глубокий ящик для сбора золы. Его можно выносить раз в неделю, он правда очень глубокий, не надо делать это каждый день. Когда огонь уже разгорелся, когда мы забыли вот про этот нижний поддув воздуха, у нас остается с вами две регулировки. Остается регулировка снизу под дверью и остается регулировка вот эта верхняя. Печка чутко реагирует, когда вы закрываете их обе. Для чего нужна нижняя? Ну, для такого более-менее интенсивного горения. То есть, когда вы только приезжаете в дом, если он вдруг не натоплен, и вам надо достаточно высокая температура, то вы открываете и эту подачу воздуха. А когда вам нужно снизить интенсивность горения, то для начала вы перекрываете вот эту нижнюю подачу и оставляете верхнюю. Ну и когда остается необходимость
перевести печку в режим длительного горения, там, на ночь, я знаю, многие из вас любят это делать, то в этом случае вы закрываете еще и задвижку верхнюю. Сейчас мы сделаем большую закладку дров, посмотрим, как печка разгорится и как она будет реагировать последовательно и на одну, и на вторую регулировку. Смотрите, есть еще одна такая мелочь, но она, возможно, будет кому-то полезной. Производители практически все кладут в комплекте вот такие перчатки для того, чтобы можно было браться за какие-то горячие ручки или задвижки, регулировки. Ручки пластиковые у Нордики, во многих печах они используют именно пластик. Он не плавится, но он горячий. Так за него рукой через пару часов работы топки печки вы уже не возьметесь. Надо делать это в перчатке. Но есть какая особенность. Топочная камера сама, она маленькая, и туда влезают более-менее комфортно дрова именно 25 сантиметров. Но если у вас вдруг дрова оказались там 30-35, 40, наверное, уже многовато для этой печи, но 30-35, то вы будете стараться эти дрова заложить вертикально. И жар от печи исходит такой, что разложить, всунуть их туда достаточно проблематично. Я это к чему говорю? К тому, что заедьте в строительный магазин и купите большую строительную кожаную перчатку. Они продаются парами, стоят не очень дорого, но они немножко облегчат вам использование печи. Вот прямо сейчас я пробовал это сделать. Почему так происходит? Все свои печи оснащает пружинкой на двери. Я ее сейчас покажу. Вот здесь, обратите внимание, расположена пружинка, и она будет постоянно возвращать печку в обратное положение. Не получится так, что вы открыли дверь, потом заложили дрова, потом закрыли дверь. Эту ручку нужно будет постоянно держать для того, чтобы дверь не закрывалась. Видите? Она возвращается. Европейцы делают так специально, потому что в некоторых странах нельзя использовать печку с дверью открытой. Честно признаюсь, очень хочется попробовать и испытать духовку и что-нибудь здесь приготовить. Но сегодня не про это. Договорюсь с заказчиком в другой раз. Сейчас прямо на объекте идет стройка. Но духовка разогревается, и если у вас есть вопрос, каким образом она регулируется, то есть, в общем, два способа. Первый – это увеличить или уменьшить интенсивность горения. То есть обычной регулировкой пламени. Чем менее интенсивно пламя, тем до меньшей температуры разогревается духовка. Ну а для того, чтобы ее охладить, то достаточно просто перед готовкой открыть и провентилировать ее. Давайте отдельно посмотрим, каким же именно образом печка регулируется. Итак, у нас есть с вами две регулировки, нижняя и верхняя. И давайте для начала закроем подачу воздуха снизу, уменьшим. Но я надеюсь, что видно, что основная интенсивность пламени, она переместилась вот сюда наверх. И сейчас я начну перекрывать подачу воздуха на стекло, и будет, наверное, подойди ближе, чтобы было еще лучше видно. И прям акцентированно будет работать подача воздуха на доже газов вот там сверху. Не нужен этой печке шибер. Печку Гая я рекомендую использовать в том числе и для отопления. Это не только декоративный прибор, это еще и очень такая хорошая, мощная отопительная штука. По крайней мере, из моего общения с Нордикой очень мало гарантийных случаев именно по каким-то механическим деталям и деталям чугуна. Керамика бывает бьется, но это именно как какое-то механическое повреждение. Так, чтобы были какие-то сколы, такого практически не происходит. Что же она способна отопить? По паспорту, если мы глянем сюда, мы увидим, что здесь указана номинальная мощность 6 киловатт. Но это какая-то усредненная мощность, то есть компания Nordica рекомендует
сжигать 1,7, то есть 1,5-2 килограмма дров в час. И этого будет достаточно в утепленном доме отопить где-то порядка 50-60 квадратов. Здесь в комнате, где печка установлена, 20 квадратных метров, но рядышком есть одна спальня и достаточно большая комната вот здесь за дверью. Но там установлена своя печка, то есть вот этот прибор отопительный, он будет отапливать эту комнату и соседнюю. Ну и этой печи будет здесь достаточно и зимой, и летом, в любое время. Есть еще у производителя такой параметр, как коэффициент полезного действия. У Нордики, у всех печей этого производителя традиционно очень высокий показатель. Вчера буквально смотрел очередную печку, у которой коэффициент полезного действия указан 88%. Ну, на самом деле у газовых котлов 92-93%, и я так очень скептически отношусь вот к этим данным. Почему? Да потому что нету какого-то единого института, который один-единственный выдает для всех производителей сертификаты. То есть каждый производитель в своей собственной сертификационной лаборатории вот эти параметры тестирует. Ну и поэтому, если вы возьмете 82% у этого производителя и у другого, то не факт, что производители имеют в виду одно и то же. Но если отвлечься от бумажек, от цифрок, а просто поверить своим собственным ощущениям, потому что я нахожусь здесь, я нахожусь рядом с печкой, и я чувствую, как она реально греет. Сейчас лето, поэтому не очень показательно. Зимой, конечно, вернусь в этот дом. На связи я всегда со своими заказчиками. И я думаю, что если вы зададите вопросы уже ближе к зиме, то я вам отвечу, насколько быстро эта печка разогревает это помещение, насколько долго остывает керамика после продолжительной работы и насколько же прожорливая она, насколько комфортно с ней жить. Ну и давайте, наверное, пару слов о таких условных недостатках. Первое, хотелось бы мне лично, чтобы у печки было немножко меньше регулировок. В идеале это чтобы регулировка была всего одна, и вам не приходилось думать, какую ручку в какой последовательности дергать. Потому что вот буквально 10 минут назад я консультировал клиента, который в это самое время разжигает печку, другую, французскую, и борется, пытается понять, в какой последовательности какую ручку открыть. Ну и второй недостаток у печки, тоже, на мой взгляд, это регулировка температуры у духовки сверху. Хотелось бы, чтобы она остужалась каким-то образом отдельной ручкой, а не общей интенсивностью горения и не открыванием дверцы. Посмотрите на эту печь внимательно. Я уверен, что многим из вас она понравится, но не спешите. Очень критично отнеситесь к интерьеру своему, посмотрите, будет ли что-то поддерживать именно этот стиль у печи. Слишком уж она яркая, она очень привлекает к себе внимание, и, как мне кажется, она должна чем-то поддерживаться в интерьере. Даже если вы собрались ее вписать в стиль современный, то все равно посмотрите, как это целиком будет смотреться концептуально. Итак, друзья мои, знакомились мы сегодня с печкой итальянской компании Nordica, называется она Gaia. Ну а меня по-прежнему зовут Степан, не жалейте, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь, будем следить за новыми свежими печами. Ну а какая печка подойдет конкретно вам, по-видимому, Степан знает. Всем счастливо, пока.